Константинов Никита, Алексей Кадашников. Ветер войны. Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки взяла с собой свой край, неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли, и их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет: «Прикрой меня! Прикрой, Коля!» И вспыхнет вдруг ракета свет. А Коля в этом тихом поле лежит и встанет никогда. Лишь горький ветер нам порой напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, чтобы забыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.